Всем привет, друзья! Сегодня я буду проверять миф с белым шумом в Чикенгане. Так, заходим на карту Таун 3, Ф, на любую такую. И ждем. Итак, я уже вспомнил этот код и буду его вводить. Но следующий миф очень интересный, ведь в нем говорится, что... Ага, вводим. Теперь это точно вспомнил. Ага. HTML. Лэнг равно ру класс. Ага, я ввел это. Можно призвать. Ага, второй код. Head. White. Да почему мне доллар этот вылетает? Доллар апс. Не знаю. Когда я скачиваю платные приложения, то я говорю доллар апс. Итак, вводим теперь body ID ну да, ну блин, полиция. Что я слышал? Тю, тю, тю. Да, звук хороший. Это куда все стреляют? Ага. Есть. Так, ну первый код я ввел, значит почти готово. Чит, я скачал. Да, я победил директора курятника. Так, следующий код. Body ID какие не убили, потому что я выключил гутмур. Кранкану челика Секретного боди стюль. Ага, стюль равно. Так, вот такая вот штучка. Равно. Что там еще? Ноль. Music 0. Ага. Так,
Так, вот здесь я не буду, он, по-моему, здесь уже преиспавнился на канале. Ой, блин, я призвал какого-то демона. И... Ой, я помню видео Фокснел, где он призвал сатану. Интересный, ведь в нем говорится, что можно Угу. Ага. Пишем. Div. Стюль. Div стюль равно хей. Хейдж. Хейджд. 0. 0. Which. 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 0. Position absolute. Ну все, ждем. Ну где-то это тут услышал. Ну не тут, а где-то вот. Мне надо вот до туда дойти. А он выражается. Он точно мирный? Мирный-то какой? Не. Он вот из слышите? Шибение. Включи нахуй документы читать. Я скачал. Ой, жуткий дом. Ой, что это появилось тут? Что как уже все было. Нифига себе, там рожа выскочила. Он бессмертный, мне говорили. Что? На этом всем... Где-то это я уже видел. Это за кулисье. Понятно. Блин, отсюда ж выбраться нельзя. Спустя миллиарды уровней спустя. Не выжил. Ну да, ну ладно. Всем. Короче, я сейчас возьму камеру и запишу что-нибудь на Чикенган. И всем привет. Так. Ну, я буду записывать и еще видео. Так. И всем привет. Так. И всем привет, друзья. Сегодня я буду призывать... Так. Кто дверь выломал? Что на камере там? Моей.
камерой? Почему не показывает зеленую? Да, ну ладно, всем пока-пока. Пока-пока.